Suzuki DF60 приехала с проблемой гидроудара. Вот, видно, что произошло, скорее всего, во время работы. Шпонка подрезана маховиком. Это свидетельствует о том, что было во время работы заклинивание гидроудар. В маховике паз целый. Нижний цилиндр с водой был. В нижнем цилиндре произошел гидроудар. Шатун оборвало. Шатун нижнего цилиндра. Обломком шатуна набило по стенкам гильзы. Проломило гильзу. Следы на поршне свидетельствуют о том, что мотор работал с оторванным шатуном.